тренер команды Олег Федорчук. Склад команды «Динамо» Dynamo... М'яч у ворота команди Миколаїв забив Дмитро Хльобас, номер 9. м'яч у ворота команди Миколаїв забив дев'ятий номер Дмитро Хльобас. Oh, my God. это второй сезон, когда мы с Николаем будем говорить, что для нас неудобный соперник, если брать результаты. В прошлом году мы проиграли им два раза. В этом году в первом круге сыграли на ноль. Поэтому подошли к этой игре тоже одинаковое количество очков, если смотреть таблицу. Ну, по игре вы видели, ребята контролировали игру, контролировали мяч, Игра давалась, в принципе, не реализовали еще несколько возможностей. Поэтому все, о чем мы договаривались, все ребята выполнили. Только в конце, может, немножко или подустали, или там потеря концентрации, когда пропустили гол. Но в целом мы остались довольны содержанием игры. И то, что ребята выполнили, то, что мы просились, отнеслись серьезно к этой игре. И, ну, самое главное, что взяли три очка. Вы знаете, тренера сборных, у них свой взгляд, они смотрят, оценивают, смотрят, кто на сегодняшний день выглядит получше, наверное, И того же Диму Хлюбаса, который забил в последних играх четыре мяча, вызвали в сборную. Вы же знаете, там работают специалисты, которым беднее со стороны, кого вызывать, кого не вызывать. Мы выполняем свою работу, они выполняют свою работу, но мы делаем одно дело. В сборной должны играть лучше.